то время как глобальные ветры рисуют общую картину атмосферной циркуляции, местные ветры добавляют свои собственные штрихи к полотну земной погоды. Эти ветры, находящиеся под влиянием местного рельефа и колебаний температуры, создают уникальные микроклиматы и формируют окружающие ландшафты. Вспомните морской бриз, знакомое явление для всех, кто проводил день на пляже. В течение дня суша нагревается быстрее, чем море, создавая зону низкого давления над сушей. Это притягивает более холодный воздух с моря, создавая освежающий морской бриз. Ночью процесс меняется на противоположный. Суша остывает быстрее и создает бриз с суши на море.